Друзья, смотрите, какой прибор от кашля. Такая банка у нас. Здесь спирт. У нас налит спирт. 62 градуса спирт. Мы открываем вот такие вот деревянные заглушечки. Так, открыли. Вот так вот. Сюда делаем вдох. Задерживаем дыхание на несколько секунд и выпускаем. Вот это вот трубочка чисто для вентиляции. Это такой вот народный метод, народный способ такой для лечения любых заболеваний, связанных с дыхательной системой. То есть, если у вас простуда, грипп, эта штука все убивает и излечивает. Именно 60% для того, чтобы не обжечь себе слизистую, там, легкие и носоглотку.